Псалом 62, псалом Давида, когда он был в пустыне иудейской. Боже, ты, Бог мой, тебя от ранней зари ищу я, тебя жаждет душа моя, по тебе томится плоть моя, в земле пустой, сохшей и безводной. Чтобы видеть силу твою и славу твою, как явил тебя во святилище, ибо милость твоя лучше, нежели жизнь, уста мои восхвалят тебя. Так благословлю тебя в жизни моей, во имя твое вознесу руки мои. Как туками и лем насыщается душа моя, и радостным гласом восхваляет тебя уста мои. Когда вспоминает тебя на постели моей, размышляет тебя в ночные стражи, ибо ты помощь моя, в тени крыл твоих я возрадуюсь, тебе прилепилась душа моя. Десница твоя поддерживает меня, а те, которые ищут погибли души моей, сойдут преисподней земли, сразят их силой меча, да станутся они добычей лисицам. Царь же возвеселится о Боге, восхвален будет всякий, клянущийся им, ибо заградятся уста говорящих неправд. Аминь.